Почему я не родился панком 80-е? Почему я не родился эмарем 90-е? Почему я не родился серфером 60-е? Почему я родился идиотом сейчас? Почему мне стать первооткрывателем? Почему этот мир не запомнит меня? Почему я не стану образцово-показательным? Потому что я родился идиотом сейчас. Возможно, не ненавидеть. И пускай я родился идиотом сейчас, мне ни за что никогда не стало.